Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова передача «Упомина» и я, Миша Бакулин. Сегодня у нас в гостях Горчаков Евгений Павлович, председатель общественной организации Ассоциация ветеранов подразделений специального назначения «Спецназовское братство». Здравствуйте, Евгений Павлович. Здравствуйте. Евгений Павлович, расскажите, пожалуйста, о вашей организации поподробнее. В целом об организации, о том, чем вы занимаетесь в повседневной жизни, из чего распорядок такой состоит, в принципе, в целом. Распорядок? Да. Четкого распорядка у нас нету, как общественная организация создана в 2017 году была. Занимаемся военно-патриотическим воспитанием молодежи и детей. Что касаемо распорядка, есть у нас военно-спортивно-патриотический клуб именно спецназовец. Там, у нас тренировки проходят ежедневно, в разное время, в зависимости от возраста детей. Тренировки и мероприятия. Мероприятия, да, конечно. Мероприятия в основном они не плановые. СУЗы, ВУЗы, школы, детские садики. Школы, молодежный центр, Да. Там на сайте читал тоже у вас. Да, они обращаются, необходимо сделать, и мы уже планируем совместно. Сотрудничество. Да. А вот в школах проводите уроки мужества, например, там. Можете как-то поподробнее рассказать, что это такое? Очень интересно. Уроки мужества. Да, уроки мужества, уроки побед, эти мероприятия у вас. Проводятся в основном в форме беседы. Конечно же, перед этим мы показываем серию видеороликов нашей организации. Историю о спецназе. И где-то ребята там показывают всем детям, в принципе, интересно. Сдача на краповый билет, И есть у меня ребята, которые сдавали, которые успешно сдали. И они показывают свою сдачу и по ходу видеоролика рассказывают, как это было, что это было. Как это реализовывалось, то есть? Потому что сам процесс, когда ты смотришь на видео, немного непонятно. Весь бросок, который проходит больше 6 часов, умещается в 3 минуты. И когда детям уже подробно рассказывать начинаешь, они уже там интересуются, спрашивают. Делают выводы, соответственно, для себя. Делают выводы. Проводим командообразующие уже спортивные мероприятия. Как в 10 школе мы проводили, у нас есть там кадетские классы. Кадетские классы? Да, есть кадетский класс Росгвардии, который мы курируем, есть также кадетский класс МЧС. Мы, конечно, дети тогда удивились, мы их взяли, разобрали по возрасту, по весовой и... категорию. Сделали не именно, мы разделили МЧС и Росгвардия, а разделили их уже сказали, все, вы теперь все вместе. И они команда против команды. И как учителя и педагоги сказали, ребята и сдружились даже на том самом моменте, и уже там на переменах общаются. Пожалуйста, одно мероприятие, а уже... в целом, в общем, дружный коллектив. Да, самое главное в коллективе это же все-таки дисциплина и сплоченность. Дисциплина, сплоченность, такая дружеская атмосфера, непринужденная в какой-то мере. Кроме мероприятий. Мероприятия это не серьезно, к этому надо с серьезкой подходить Для детей мероприятие это основное, чтобы они впитали то, что пытаются донести их взрослые. Они не должны сильно напрягаться, если они в этом сами не участвуют. Если там не поют песни или еще что-то. Или не должны просто провести время и все. Ты должен из мероприятий все равно что-то извлекать, какие-то выводы, какие-то итоги от этого. Урок какой-то получать. А вот у вас участников, 6400 на сайте написано. Это, может, сейчас уже больше, я не знаю. Нет, это больше, статистика не обновлялась. Уже не обновлялась давно.
Ну, год не обновлялось. Как бы сейчас, если бы не коронавирус, конечно же, было бы намного больше. Да и Потому проще, что и больше, да. проще и больше, да. Если раньше мероприятия проводились, мы могли задействовать там 100, там, 150 человек, то сейчас в связи с ограничениями, то это сейчас. В прошлые года вообще нельзя было до 50 человек. Ничего себе, такое серьезное ограничение. 50 человек и все. А вот у вас много народу, да, уже в вашей организации. А вот большинство все-таки это взрослые или дети? Ну вот основная составляющая. Да нет, конечно, большинство активных участников у нас это больше 10, но это уже... Самые активные. Да, это взрослые, состоявшиеся люди, и все. Ну вот у нас только один молодой, и то это наш воспитанник, он отслужил, вернулся с армии и теперь вместе с нами занимается. А у вас все, кто уходят, это, то есть ты только постоянным посетителем можешь быть, ваши, вот непосредственно. Организация? Спецназовского братства, да. Нет, мы же все люди взрослые, такое просто невозможно. Общественная деятельность, она бесплатная, и у всех поэтому есть работа. И кто как, в зависимости от свободного времени. По времени, по обстоятельствам. Да, по То есть времени, по обстоятельствам. А вот то, что касается истории организации, можете просветить, пожалуйста. Ну, как бы, что этому способствовало вообще? Этому способствовало, мы как-то с другом сидели, он мне не... это даже вот ваша была изначальная идея, да? Ваша была изначальная идея? Ну, была друга, да, идея. Интересно. Мы сидели, и он мне часто рассказывал про ветерана 12-го отряда специального назначения Андреуца Михаила. Он занимался, я на пенсию, он занимался детьми. И, в принципе, он говорил, может быть, тоже там, сделаем, чем-то будем заниматься, но вы знаете, да, что как-то что-то первое, что ты, для тебя первое открывание чего-то, это, всегда страшно, да? Конечно, что-то новое, оно всегда да, неизведанное, да, непонятное, и кажется таким очень сложным. Тоже думали, потом все-таки сидели. Еще как бы чужое, то, что ты не познал, все равно. Да, конечно, опыта же никакого не было. И решили создать общественную организацию для того, чтобы объединить ветеранов и как бы заниматься все-таки патриотикой. И одна из целей это тоже было объединение именно ветеранов, чтобы собирались не только там на праздник и все, а целый год там где-то что-то. Все там быт и все остальное. Чтобы не вспоминали одним днем в году и все. Да, конечно. Да. Вот и все. Была так создана организация. Это хорошо, конечно, что у вас такие идеи. У нас сейчас почему-то один день ветеранов вспоминают и все. Вот всегда все-таки большинство так почему-то у людей. Это на самом деле вопрос такой. В основном же у нас население нашей страны это мирные люди, которые не были не связаны там ни с чем, там где-то когда-то отслужили и все, и то там все равно вспоминаем, да? Да и то не все служили. Поэтому немножко это не ихнее, непонятно. Мы своими действиями напоминаем, рассказываем, как бы от наших мероприятий в восторге не только дети, не в плане того, что как мы проводим, а то, что мы рассказываем о подразделениях специального назначения. И взрослые, не понимали, не осознавали тоже той нагрузки, которая лежит на сотрудниках, да, всех силовых ведомств, как все-таки все сложно, ответственность и какая подготовка нужна для того, чтобы туда даже просто попасть. То есть все. Это в целом все-таки очень серьезный шаг и серьезное решение, если ты решишь. Да, решиться мало, надо еще попасть. Еще пройти туда. Да. Это еще сложнее, чем решиться. Пройти
Ну, отбор, наверное, как еще лучше Ну, сказать. конечно. Да. Вот, чтобы вы понимали, наш воспитанник Влад, да, попал в отряд специального назначения «Витязь» только благодаря тому, что у него, ну, не только физической подготовки, но и в образовании, я имею в виду, у него среднее специальное образование. То есть войсковые отряды специального назначения Росгвардии ты не попадешь со школьным образованием. Минимум должен Там быть надо среднее специальное образование. Мгм. То есть школу закончить и пойти, это как не сработает. Ну, как, да. А вот с вашими воспитанниками вы часто участвуете в городских мероприятиях? В каких? Насколько часто такое бывает? Опять же, повторюсь. Ну, раньше участвовали, сейчас как бы мероприятий мало, но мы привлекали большей частью наш студенческий состав. Ну, сейчас все-таки. То есть в СПК был НВГУ, как бы он и сейчас есть, и они очень часто были задействованы на всех наших мероприятиях. Ребята молодцы, активные. Ну, Активный, сплоченный коллектив. ну да, конечно. Самое важное все-таки, наверное. Самое важное, конечно, Да. чтобы каждый стоял друг за друга. И как бы, когда увидел, что товарищ споткнулся, он его поднял. Да, помог всегда Да. в беде, пришел на помощь, готов был. А сейчас все-таки у вас, наверное, с мероприятиями реже из-за того, что вот с ковидом вот эта вся ситуация, да? Нет, конечно, да. Ну, как бы во многом, да, из-за этого. Да, большую часть из-за этого и ограничены. Проводим мероприятия. Вот сейчас была присяга новых кадетов в 10-й школе. Мы там уместились в рамки проведения, да, там 50 человек. По количеству, то есть. Да, конечно. Ага. Ну и остальные мероприятия, они такие небольшие. Там, ну, Кардек часто к нам приезжает, да, тоже. Детский садик номер 31. Да, 16 тоже сотрудничаете, да? Да. У нас новые там кадеты, юные спецназовцы детского садика номер 31. А вот вы уже начали говорить об этом, но можете поподробнее рассказать, вот кто может вступить к вам, что ему для этого, какие качества нужны, кроме вот образования, что вы уже сказали об этом. Вы имеете в виду общественную организацию? Да, вообще вот спецназовское братство ваше, чтобы Он должен быть служить в так сказать, спецподразделении, участником. и его должен порекомендовать один из наших участников. То есть поручиться за него, сказать, что, да, что этот человек он может, да. он способный. Ну не то, что способный, но самое главное достойный. Ну да. Главное же это достойная кандидатура. Ну и все-таки образование тоже. Нет, образование это уже когда ты идешь на службу, важно. Нам образование не важно. Вот именно для организации ты можешь. Ну, конечно. Да, если, например, человеку там 35 лет, он прослужил в подразделении специального назначения, там, оно тогда и не требовалось, достаточно было, в принципе, и 9 классов, что он теперь к нам не придет, что ли. Это для действующих сотрудников, для службы, для уже в армейском служащих. спецназе. Да, служащие, которые. А как вы вот в основном воспитываете участников патриотов? Ну, в целом. Патриотов? Основные меры, да. Ну, основные меры это вот все-таки проведение мероприятий и наглядное пособие. Наглядно показывать. Да. Музей, к сожалению, тоже сейчас не функционирует. Это одно из лучших наших мест, где мы могли это все реализовывать. И даже если дети, которые приходили в составе там группы, класса, так вот скептически относились, видно же, не всем же интересна военная тематика, да, например.
Они Да, заходят, конечно. там все военное, и, ну, Рассматривать что-нибудь там, да. вообще не относящееся Но к когда теме. мы начинаем проводить мероприятие, у нас обычно оно делилось на два места проведения. То есть у нас музей и класс подготовки. В классе подготовки у нас проектор, То есть, все как положено. Мы включали, опять же, показывали ролики, рассказывали и... фильмы какие-то. Нет, фильмы это слишком долго. Фильмами ты сейчас детей, даже и взрослых не удержишь это. Не зацепишь, да. Это очень долго, да. И по хронометражу, и... Да. И в ходе беседы мы, получается, в ходе показа видеороликов мы беседовали. И самое важное, что все же как привыкли оценивать там и видеть спецназовцев, военнослужащих, это по нашим фильмам. Да? По фильмам о войне каким-то, да. Да, но все-таки разница есть. Художественный вымысел – это художественный вымысел. Художественный вымысел, элемент режиссуры тоже. Конечно. Каждого Да. фильма. И когда они видят, когда вот перед тобой, простые парни, там, они могут задавать вопросы, отвечают на них, они рассказывают о своей службе. Ребятам на самом деле интересно, да. И когда рассказали о службе, о том, как проходит, какая нагрузка все-таки на бойцах подразделений специального назначения, мы всегда переходили к активной фазе, да. У нас есть музей, и там у нас есть вооружение подразделений специального назначения и также средства защиты. Это бронежилеты, ЗШ и все остальное. И каждый из них мог взять, попробовать. Практическая, так сказать, часть. Да, уже понять, если это в руках тяжело держать, как он многокилометровые марши преодолевает. И здесь уже ребята тоже переоценивали. И самое главное, что у них оставалось, чем люди, когда жертвуют своей жизни, когда идут на службу в подразделения специального назначения, находясь, то есть на передовой независимости от родов войск, да, то это полицейский спецназ, армейский спецназ. Все-таки дети начинали ценить, и если вначале, когда ты спрашивал, кто хочет служить в спецназе, максимум 25% рук, то в конце мероприятия практически уже, да. Уже процент поднимается, да. И желающих больше, как бы. А вот именно у вас все, как бы, по своему желанию уходят, или кто-то может, от родителей, например, от наставлений родителей начал посещать все-таки организацию. Секцию юношеской спецназа имеете в виду, да? Да. Вот, про юный спецназ, то есть про проект, про него, да. По проекту, да, здесь я скрывать не буду. Что основная? Сейчас основная проблема в нашей жизни это все-таки стабильное финансовое положение в семье и родители вынуждены находиться на работе постоянно. У кого-то 2-3 работы. И кто-то вообще может вахтами работать. Да, кто-то вахтами. Очень много разведенных, то есть очень много... Неполных семей. Да, где женщины воспитывают мальчиков, да, это тоже не очень хорошо, и в будущем это сказывается не критично, но мужское должно все равно присутствовать. Все-таки след остается, да, когда да. без И мужчины, поэтому я не скажу, что все дети, но 20% детей, которые к нам приходят, они все-таки их заставляют родители. Но хочу отметить, что не через день, не через 2, не через месяц они все-таки уже ходят потом с удовольствием. Потому что помимо того, что они обретают хорошую физическую форму, сплочение, они находят общих друзей. Это как в школе, как в садике. И они уже бегут на тренировку с удовольствием. С удовольствием, да. Есть дети, которые, идут за физической подготовкой и за всем остальным, но есть и такие, которых просто родители заставляют. Тут же такой момент, что изначально родители, а потом он уже сам включается и да. Каждому ребенку нужно время. У каждого оно по-разному. Время на адаптацию, да? Да.
многие боятся у нас сейчас коллектива, и первый вопрос, особенно вот у детей, у родителей, когда они приходят в нашу секцию, там, а мы же ничем не занимались, что мы Да, сейчас этого не сталкивались, да? боксерская груша наша сбивать будут, то есть людям тоже сразу начинаешь объяснять, что такого не будет, что вашего ребенка, который с нулевой подготовкой будут ставить сильным. Если ставим сильным, то сильный дает всегда ему работать. Все. И уже ребенок чувствует себя уверенно, боясь пропадает. Все, и с удовольствием посещает тренировки. Ну вот боясь, все-таки, я думаю, ну вот это, как вы сказали, боксерские груши будем нас избивать будут. Почему-то мне кажется, что элемент у родителей тоже бывает такой, что они боятся, может, отдать. Да, если детей. вспомнить Вот. наше детство, и как бы я думаю, многие вспомнят свое детство, с какими синяками, фингалами приходили. Да, и там да. даже дело было не в драке, как мы лазили на стройках. Вот сейчас вот подумать, ну, это невозможно, да, как бы с нашими детьми. То есть сейчас вот, ну, слишком опекают. И ну, тоже воспитание, как бы многие со мной не согласятся, что начинают многие воспитывать, что надо всегда решать вопрос разговором. Ну, к сожалению, в наше время это не помогает. Есть везде, и в школе, везде есть тот же самый буллинг. Да. То есть, если ты нормальный и спокойный, все, как бы, ничего хорошего, ну, как бы, не будет, если тебя уже один, второй, третий начал тюкать. И иногда достаточно сказать, а иногда недостаточно. Иногда слов не хватает Да. уже, да. Одного активного действия, я не говорю там удары или еще чего-то, просто взять и толкнуть, и уже другие понимают. И, конечно, я уже лишнее говорю. Но в плане того, что особенно мальчиков нельзя воспитывать так, чтобы он все в своей жизни решал словами. Да. Если он будет идти по улице, а девочку там кто-то обижает, он подойдет и будет все решать словами. Будет объяснять. Девочку оставит в покое, а он будет дальше уже объяснять. Да, по-другому. А вот, ну как бы у вас много воспитанников, и всем стараетесь как бы патриотизм воспитать у них. А вот для вас конкретно, вот человек-патриот, у вас какие ассоциации в первую очередь, какие черты вот должны у него быть? Вот для вас патриот это вот самое важное. Ну, самое важное, как бы, это все равно любить свою страну, и не в том понятии, что там, как вот объяснить вам. Но все-таки страна здесь моя семья, я здесь родился, да? Родился, вырос, город и все. И каждый рубеж моей страны, когда мы его защищаем, мы защищаем свое, мы защищаем своих родных, близких. И в принципе даже в жизни не каждый там, может быть, пойдет отстаивать с оружием, да, рубежи своей границы. Да даже вот служат, опять же, не все попадают. Но само отношение должно быть к стране, к родине, к Нижневартовску, к своему дому, к своей улице. Оно должно быть с любовью. Ты должен беречь все это. Как вот ты берегешь себя, так береги все то, что рядом с тобой. Конечно. Окружающую среду, окружающий мир в целом. Да. Вообще все. Потому что мы, особенно сейчас, вот, где вот соцсети, там сфотографируют, отправят, там сфотографируют, отправят. Но я уверен, что вот эти фотографы всех этих нарушений или какой-то там плохих поступков, грязи, которые фиксируют вот это все. Ну, на 50% они делают не именно это, но что-то другое, схожее с этим. И поэтому надо стараться жить не только для себя, но для окружающего мира. И показывать другим хороший пример. Да? Вот. Самое главное, надо окружать себя такими же людьми, и когда другие уже смотрят, что вот их несколько, и можно все изменить. Патриотизм, он не заканчивается, да, там, на какой-то военной тематике, нет, это... На чем-то узком, да. Да, это просто надо любить
то, где ты находишься. И не то, что ты там переехал в Америку, и ты там теперь патриот. Нет, такого нет. Это все-таки... Это все-таки неправильно, да. Да. То есть это твой дом, твоя улица, твой город, Россия. Это там, где ты, где твои близкие, где жили, родились твои бабушки, дедушки, предки. Поэтому, да, ценить все. Конечно. И менять все в лучшую сторону. Не отворачиваться, не проходить. И не отступать. Самое главное. Мгм. Ну да, все-таки самое основное это начинай с себя. Да. И Мы хороший пример все окружающим. тыкаем, а бревна у себя в глазу мы не видим. Да. Прежде чем на других там что-то, замечания какие-то делать, ты на себя внимание обращай, не делаешь ли ты что-то похожего или такого же. Ну вот, основная такая мысль, в принципе, она правильная у вас. Спасибо вам, очень приятно так поговорить было, много для жизни наставлений таких сказали, важных, большое все-таки количество очень нужной информации, которой следовать в жизни, и ты многого добьешься лучшего, сам станешь лучше. Спасибо вам, что пришли, уделили время нам. Спасибо. Очень приятно пообщаться с вами. А с вами была передача Лукавита и я, Миша Бакулин. Увидимся через месяц. Пока-пока. Евгений Павлович, я чуть не забыл. Вот. Всем посетителям нашей передачи мы дарим сувениры на память. Вот, возьмите, пожалуйста. Спасибо еще раз за внимание. Спасибо. Пока-пока всем. До свидания.